Почему кашель не проходит? 5 неочевидных причин. Кашель мучает неделями, и да, это не всегда простуда. Первой причиной может быть гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь, так как заброс желудочного содержимого в пищевод и гортань раздражает слизистую и активирует кашлевой рефлекс. Часто кашель бывает сухим, длительным и возникает или усиливается ночью, а также при наклоне и изменении положения тела. Вторая причина – это постназальный затек или по-другому кашлевой синдром болезни верхних дыхательных путей. Раздражение кашлевых рецепторов задней стенки глотки патологическим секретом или по-другому слизью, образующейся в носоглотке или придаточных пазухах. Главными представителями такой патологии являются аллергические и вазомоторные риниты и хронический синусит. Третья причина – это бронхиальная астма. Бронхиальная астма – это хроническое воспаление дыхательных путей. При бронхиальной астме в стенках бронхов развивается воспаление, приводящее к отеку, спазму гладких мышц и избыточной выработке слизи. Все это приводит к сужению бронхов, что затрудняет дыхание и вызывает кашель. Четвертая причина – это хронический бронхит. Хронический бронхит является распространенной причиной кашля, особенно кашля с мокротой, который длится по меньшей мере 3 месяца в год на протяжении 2 лет и более. Воспаление слизистой оболочки бронхов приводит к увеличению выработки слизи, что и вызывает кашель. Пятой причиной может быть прием некоторых лекарственных средств. Например, ингибиторы АПФ могут вызывать кашель. Спасибо за внимание.